была у нас организованная группа, которая занималась сбытом наркотических веществ на территории Донецкой области, а именно метадона, путем закладок в различных городах самой области и также за ее пределами. На территории области у нас была информация о том, что есть лица, которые занимаются сбытом, и те лица, которые организовывают эти мероприятия. В первом в комплексе проведенных мероприятий, негласных, следственных, разыскных, нами были установлены лица, причастные к совершению данного рода преступления. На блокпосту Мангуш был остановлен автомобиль «Ланос» под управлением жителя города Константиновки, в котором находились двое, двое ранее неоднократно судимых граждан, один из которых уже был судим за сбыт наркотиков. И около месяца назад освободился из мест лишения свободы, а также на свободе продолжил свою преступную деятельность, который с территории города Одессы ввез на территорию Донецкой области крупную партию метадона порядка 500 грамм. Эти лица были задержаны, при себе у них был изъят наркотик, который они перевозили, а также наркотик, который они везли для собственного употребления и хранили его при себе. Впоследствии Вторым этапом разработки этой группы при проведении обысковых мероприятий на территории города Кривого Рога была задержана еще одна из участниц этой группы, которая также занималась сбытом метадона. В настоящий момент она доставлена в наше следственное управление, которое занимается расследованием данного преступления. За преступление, вроде за наркотики, ну, за наркотики, да, метадон. Что вас употребляю, но ну, долго не знаю, год два. Раньше вы, вы привлекались к уголовной ответственности? Да, на наркотики. А вы вместе с, с этим багажом находились в машине? Ну ехал я в этой машине, да, конечно, домой. При каких обстоятельствах были задержаны? Остановили на блокпосту, нашли эту, эту штуку, вот эти 800 пакетиков, сколько там, привезли меня сюда. Куда вы ехали? В Константиновку. Вам известна э, стандартная процедура прохождения блокпостов и порядок осмотра? Ну, конечно. На что вы рассчитывали? Да ни на что. Где вы его спрятали? Где именно в машине? В капоте. Ну, в капоте машины где-то там под этой, под обшивкой. Подобного рода деяния подпадают под часть третью статьи 307, то есть сбыт наркотиков в составе группы в особо крупном размере. Наказание за данный вид преступления предусмотрено от 9 лет лишения свободы.